Детская библиотека выражает сердечную признательность и искренне благодарит сотрудников природного парка «Самаровский Чугас» Быкову Надежду Васильевну и Объединенной дирекции особо охраняемых природных территорий Попову Елену Анатольевну за совместно проведенные интересные экологические мероприятия в рамках акции «Спасти и сохранить» онлайн-мероприятие «Журавль в небе». Мы верим, что наше успешное сотрудничество будет иметь дальнейшее продолжение.